Всем добрый день! Сегодня снова на рыбалке. Очень долго не удавалось выйти, порыбачить. Вот. Сейчас я в Атырау. И вот вышел на рыбалку. Время обед. 2 или 3 час. И буду рыбачить. Буду ставить 4 удилища. Первое удилище у меня будет стоять на червя. Потом 2 на опарыша. Третий будет стоять на макуху с кукурузой. На червя заброс, пару минут сразу клювик. Вот такой вот хороший. Засолки небольшая, хорошая, наверное.
высаживать, не успеваем. Пустерка на червя. В принципе, на червя клюет почти все. Такая вот
Шестерка такая вот чихня. Покровка. Такая вот бусина.
рыбец. Не может, нет. Ну и в завершение вот такой вот улов. Пол ведра густеры, чихня, карась. Рыбец я весь отпустил, потому что я не знаю, что с ним делать. Всем спасибо большое, кто смотрел, кто поддерживает мой контент.